Я всех приветствую. Встречаются три бабки, и каждая хвастается своим внуком. Одна говорит: вот мой внук будет доктором. Он возится все время с ампулами, шприцами, делает себе какие-то уколы. А вторая: а мой внук будет агрономом. Он на даче сеет мак, коноплю и ждет урожая. А третья: а мой будет шофером. Он мочит тряпку в бензине, кладет себе на голову и говорит: отойди, старая, я отъезжаю. Зачем я только не послушала свою маму и вышла за тебя замуж? А что, твоя мама советовала не выходить за меня замуж? Да. Боже мой, как я ошибался в этой женщине. Разговаривают два новобранца в армии. Один говорит: пойдем подшутим над комбатом. Хватит, над ректором уже подшутили. Жена приходит домой и говорит мужу: вот вчера подруге муж купил колготки и сеточку для волос. Ну ничего, я тебе завтра куплю тоже. На другой день он приходит в магазин, подходит к продавцу и говорит: мне, пожалуйста, колготки с сеточкой для волос. Продавец ему: а может вам еще и брюки с коробочкой для яиц? Что ты меня все время ругаешь, что я трачу деньги на бесполезные вещи? Я человек на самом деле очень бережливый. Да? А огнетушитель, который купили 6 лет назад и до сих пор не использовали, деньги на ветер выбросили?